Чай легкое дыхание — это, наверное, один из любимых наших чаев. Особенно у меня его любит супруг, так как он у меня курит, так как он часто простывает, у него кашель практически хронический. И вот этот чай очень облегчает ему жизнь. Чай идет легкое дыхание, и сейчас до 11 августа он у нас идет по акции. Обычная его цена 1500 тенге или 250 рублей для россиян, а акционная его цена 1250 тенге или 200 рублей для россиян. Поэтому, кому нужно избавиться от кашля, очень хорошо помогает как деткам, так и взрослым, его можно пить. Очень приятный на вкус и очень-очень хорошо помогает. Не забывайте подписываться на мой канал, чтобы не пропустить мои новые видео. Всем пока-пока!